Но перед началом этого видео важная инфа. 88% зрителей смотрят мои видео без подписки. Ребята, подпишитесь на канал, кто еще не подписан, чтобы чаще выпускал новые видео. Ты втираешь мне какую-то дичь. Что за херня? Вот я нажарив окорочок. Ты кто такой? Бенко Михаил Петрович, мафиоз. Гениально. Smoke weed every day. Вот и помер дед Максим. Ну нахер. Ура! Ну и что это за хуйня? Головка. Ай, больно! Ух ты ж, блядь! Говна наверняка. И камнем. Страшно, очень страшно. Выключи! Давай. Ай! Гуччи. Ты наркоман. Smoke weed every day. Выключи! Ментимер Шаймиев, Рудольф Нуриев, Губайдульна, Софья, Ренат, Ибрагим. Здесь мой глаз. Батя, нормально? Сложна, непонятно.